закрытые поздней порой. Кто-то стучит, он звонит и усталой рукой. Кто-то стучит, это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. В сердце уныния радости нет, кто-то стучит, в доме погас утешения свет. Кто-то стучит, это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличение глаз, кто-то стучит, зов не смолкает в душе ни на час. Кто-то стучит, это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Все сильнее звучит за стеной. Кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой. Кто-то стучит, это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит.